Здравствуй, Дедушка Мороз. Спасибо, что порадовал арестантов перед праздником. Зачитал вслух твое письмо, все вместе посмеялись и оценили твои познания в сфере тюремных поздравлений и пожеланий. Я вот таких слов не знал, пока сам не заехал. Ну, а тебе, видать, по долгу службы полагается. Дедушка Мороз, принеси нам в новом году побольше поводов для радости. Чтобы небо над головой, мирное и не в клеточку. Чтобы счастье для всех и даром. И чтобы в борьбе за все хорошее против всего плохого победило добро. Знаю, что в конце добро и так побеждает, но хотелось бы побыстрее, чтобы оказаться на воле раньше, чем обзавестись такой же длинной и седой бородой, как у тебя. Тебе, дедушка, желаю в эти праздники встретить детишек исключительно послушных, арестантов только порядочных, и скидок на лишечки, чтобы хватило на все подарки и хорошей погоды, чтобы без пробок добраться до всех адресатов. С Новым годом! 28 декабря 2022 года, Москва, Водник, Дима.